Люди живут прям, даже смотрят, постоянно слушают. Ради любителей железной дороги, поездов. Уважаемые пассажиры, наш поезд прибывает на станцию Стахановская. Мало семейки. Криповые места. Уважаемые пассажиры, наш поезд прибывает на станцию Средневолжская. Ну, в общем, я успел, блядь, Здесь прям окна выходят на поезда. Уважаемые пассажиры, Слушай, а вопрос, а они что-то платили два? В этих местах я ходил в поход. Есть видео на этом канале. Ну, здесь вот в лесах я тоже ходил в поход. Классные места.
И здесь тоже в однодневный поход ходил. Там карьер огромный. Слушай, а вот что вспомнил, на Ивановку Вон там карьер, где я гулял, огромный. Это река Сок. цирк, галерей. Там Жигулевский город. А потом он же нам вчера читать дисциплинарку. Да. Ну, а сейчас селфи сделаю, да, и прям напротив магазин тоже. Напротив перевалки. А, он скажет, ну сделай там проверку. А там переведется уже еле-еле дышит. Там он автомобильный мост, здесь, соответственно, железнодорожный, через реку Сок. А там он Волга. Вдоль гор. А он мне позвонил, и он все-таки гараж там начал Волгу поручить. Поправить на и все. Это а там видишь, что еще? А там видишь, что машинист, да, никто, наверное, везде что не знал, что Здесь Царевщина район. Ну вот это, поселок Царевщина. Сосновые леса. Здесь я в поход ходил от станции Курумыч до станции Зазельная, так и называется, однодневный поход. Прекрасные железнодорожные вагоны грузовые. Поход у меня был через Сосновый Бор. Очень понравилось. Лес после пожара. Жалко очень. Вот смотрю, уже посадки новых деревьев взамен сгоревшим.
Вот здесь вот трава проходила. По этим местам тоже скоро будет поход. Уважаемые пассажиры, наш поезд прибывает на станцию Задельная. Выход из первых 3 вагонов. Волга, Жигулевский город. Впереди плотину видно. Комсомольский район Тольятти, микрорайон Шлюзовой. Уважаемые пассажиры, наш поезд прибывает на станцию Жигулевское море. Панельный рай.